Забуваємо, що єдина сила на теренах нашої землі, яка здатна знищити оцю потвору, це ЗСУ. Зсу і сили оборони України. Ніякі політики, ніякі дипломати цього не зроблять. Лише ЗСУ. Тому закликаю вас, ось тут збір наступу для відьмаків ЗСУ це перше і головне, що ми повинні робити кожен день. Кожну хвилину, як тільки в нас з'являється така можливість згадувати про це і допомагати. Ну, як вторинна підтримка каналу. На сьогодні вона бажана і необхідна особисто для мене і моїх близьких. Целі ясні, задачі определені за роботу товаріші. Так, да, сміли товаріщі в ногу. И смело товарищу в ногу стрельнем мы себя uh -huh. втихаря. Это мы любим. Это у нас прямо забава такая. Общенародная. Mm. Uh -huh. Сергей, Москва. Да сам, На даче под Москвой сейчас нахожусь. Там, где водятся грибы, ягоды, лещи, там, где лучше места в мире не ищи, только время заря подхватишь ты. Да, и моя фамилия Полищук, клещи, все это срифмуется. У вас украинская фамилия? Ну, я потом от переселенцев в Сибирь из Черниговщины. В моем роду все были Иванчики, девичья фамилии бабушки, Шалобода и так далее. Я да. понял. Я из города Героя Белгорода, сижу в комнате отдыха mm -hmm. у себя на работе. И да, я тоже этнический mm -hmm. украинец. Да, я по... <laughs> вижу по внешнему виду. Дело в том, что почему-то... А как это, это можно? Увидеть, можно нам... Я не могу понять, как а это вот значит, Да, вот действительно, как это можно увидеть? Действительно, как это можно увидеть? К нам кондиционер в квартире. Значит, пришли, там фион заполняет кондиционере. Mm -hmm. Парень. Ну, вроде он говорит чисто по-русски. А вот что-то такое в нем... Скажем так, жена у меня, из, у нее родители из Днепра, она родилась в Москве, говорит по-русски абсолютно чисто, украинский она даже не любит, вот, это звучание самого языка, и тем не менее сразу в ней опознают украинку, ну, подпородок, яблочком, какой-то вот, ну, что-то такое есть. Нет, да. вы знаете, женщины вот. украинские, они действительно очень-очень красивые, это безусловно, нашим нашем Донецком. Ну да, да. Причем э, типаж разный, например, у тести покойного был, он ну, больше на немца похож, Г таких голубых глаз я ни у кого не видел. Еще, ну, так? Все... А вот... Это Теща Украина. покойная, она была чернявая такая, знаете, есть типаж такой чернявый, такой вот такой хозяйственный такой вот ну вы понимаете да да понимаете. вот вот этот я еще раз говорю Саша, я из Белгорода Китани... да, у нас тут половина населения имеет этнические да, я знаю знаю объема. я был в Белгороде в командировке я э, работаю в области электроэнергетики поэтому всю Россию проехал я вот к стыду своему в Венкомате вот. служу представляете да ну, ну вот, слава вообще Богу, мне не смешно, цвета, вот да. честно. Да, ну, вы думаете, мы сильно отличаемся. Это пока у нас денег Мы хватает. совершенно не отличаемся. Это пока а у нас нет. денег хватает, мы отличаемся. А как только они станут заканчиваться, мы же. Да, собственно говоря, мы и прибегаем к таким методам иногда. Но суть не в этом. Суть в том, что ну, я этнический украинец вынужден служить. В стране, которая пытается уничтожить мою историческую родину. И меня это очень чисто, сильно... Бенит. А это, вот. думаете, кому-то кому нравится? Ну, кому-то наверное, нравится. нравится. Все-таки же идут, пускай и меньше, Нет, чем вот в прошлом тогда, году. Я думаю, что я часто общаюсь с украинцами, так. вот, и вот у них стереотип. Русские хотят нас уничтожить, нас поработить. Так мы так и делаем. Вот, ну, так вот, смотрите, у меня тут аналогия такая. Была гражданская война в США. В 60-х годах, когда было. Вот. Там было формально независимое и незалежное государство. Конфедерация Южных Штатов, они провозгласили себя независимым государством. формально, с их точки зрения, была война между двумя государствами. Североамериканскими Соединенными Штатами и Южной Конфедерацией. Ну, это принимала участие Великая Британии, если вы помните. Нет, нет, тогда Великобритания не участвовала. Ну, как не участвовала? В 1860-х годах. Нет, тогда Великобритания, она не участвовала в этой войне. Так вот, а результат-то какой был? А результат был такой, что снова обе части, обе части, стали едиными Соединенными Штатами, которая достигла очень больших успехов в дальнейшем. После вот Авраам Лин, Линкольн... Ну, понимаю, а годы, где здесь аналогия. Украина же не воюет сама аналогия с Аналогия такая, что, как ни странно, самым лучшим выходом сейчас будет Россия и Украина объединиться и будет мощная государство я, я, с мощной я, армией, я мощной имею, экономикой. Я имею общение Все. с их э, военнослужащими, которые попадают в плен. Mm -hmm. а, они, mm -hmm. ну, во-первых, они значительно более серьезно мотивированы э, к противодействию, чем наши, потому что наша мотивация в основном это деньги. Деньги. А, деньги да. Деньги, деньги. А это такая себе мотивация в условиях. Э, конфликта такого масштаба, а это не маленькие конфликты, учитывая потери и методы ведения войны, это не совсем, конфликт, совсем да. не маленький конфликт. И а, mm -hmm. вступать с нами в какие-либо союзы в ближайшие лет 50, я думаю, они не захотят, как минимум 50. Вы понимаете, сколько мы нанесли а, вот, го горе а, этим да, людям? Да-да, я, я выслушал вас. Ваша точка зрения понятна. А между прочим, внутри германские войны были постоянно. Да, зачем? Зачем век. вы? Зачем вы среднем а, а средним послушайте, векам? Послушайте, я же вас выслушал, я а вас причем выслушал. не одну фразу, а десяток. Я а, вас были праге, множество праге, внутри праге, германских Америку. войны. А в конце концов Германия была после франко-прусской войны. Объединено. Да, к спору нет. И США, и Германия, если бы уже проводить параллели, то скорее надо проводить параллели с той войной, когда США воевали за независимость. Потому что если внутри США была действительно война гражданская, и я тут, наверное, с вами соглашусь, но ну, потому что, в общем-то, исходя из ваших посылов, я не очень сведущий в этом историческом вопросе, mm -hmm. то то внутри США война, это не война между Россией и Германией, здесь воюют два государства. Мы совершили акт агрессии с точки зрения международного права, с точки зрения общечеловеческого понимания. Да и вообще, когда Владимир Владимирович заявлял, что украинцы, украинцев не существует, меня аж подрывало. Особенно, когда он а в стать... Я такого не помню. Эту статейку когда он написал у себя на ну, сайте кремля Может быть, вы правы, спорить ну, не буду. Это, же не, понимаю, это же не одно и то же. А вот Австро-венгерская э, империя распалась на несколько государств, и ничего, uh -huh. теперь две страны: Австрия и Венгрия, например. А США это было одно государство, внутри которого был конфликт. Политический конфликт, под которым лежало мировоззренческое восприятие будущего, ну, то есть рабовладельчество и его отсутствие, демократии и так далее. Да, в результате этого конфликта страна не распалась. Но война России с Украиной это война между двумя странами, а не внутри одной. Двумя государствами, а вот более, того. А, двумя да, государствами это... более того. Двумя государствами более того. Не просто двумя странами. государствами война. Ну, что-то вы все говорите, а мне-то можно что-то сказать? Так, да? Вот. Война между двумя государствами. Но все-таки есть элементы гражданской войны. Потому что из той и с другой стороны люди, которые в основном говорят по-русски. Так это же наша вот сейчас, беда. Было, Поймите, называли, это же наша беда. На фронте сейчас с украинской стороны 70% процентов русскоязычных. Ну вот я я, я, я когда ну когда я имею беседы с пленными, назовем это так, беседы с пленными, да. э, действительно очень многие говорят по русски. Но это больше что я скажу, наверное, практически все украинцы знают русский язык. Но если говорить о знании русского языка, я имею в виду, я имею в виду на Украине. У нас как раз нет. У нас как раз в стране большинство украинцев да. пытается сегодня идентифицировать себя с русским народом. И как бы ассимилировать, не как бы, а ассимилироваться в русском народе. Забыть, что да. они украинцы. Ну, вы не будете Ну да, отрицать. вот э, слушаешь, допустим, кубанский Я не казачий заканчивал. хор, который поют «Ами милый в хоче». Да, так да, вы да. Не, не поймете, что это украинцы поют или кубанские казаки. Ну, вы же знаете, а что вот. их Екатерина переселила с Поднепровия. Да, да. Ну, то да. есть, по сути, это и этнические украинцы. И на Но называют они себя да. казаками и русскими. Да. Так вот э... как угодно, только не украинцами. И э, э, это эти песни, они же утверждают, что поют они их не на украинском языке, а на своей кубанской, как они говорят, балачке. Нет, именно на украинском языке. Да а это, это я не... знаю, это вы знаете, который языком владеете. Ну, этнические украинцы, а для всего остального народа России это балачка, это сведено до уровня балачки. И давайте не забывать, что они получают образование на Кубане не на языке своих предков, а на нашем с вами, о котором мы сейчас с вами разговариваем, да, как мы с вами разговариваем. А это говорит о том, что на наших землях украинский язык рано или поздно отомрет, потому что отсутствие образования на языке народа ведет к его исчезновению. Ну, то есть, по крайней мере, к скатыванию в бытовой уровень. Вы не а я вам спорте. тут вот что скажу: что подавляющее большинство ирландцев, а ирландцы наста... националисты, будь здоров. Да, я согласен. Вы Говорят, с... в английском языке. Были да. творки, будь здоров. Так а они... у, у это... большинства ирландцев э, родной язык. А он не родной, он навязан империей. Нет, нет, именно он может быть навязан, но да. язык обучения, родной да. язык. А ирландский есть, язык умирает. разве ирландский это язык есть язык разве знает это хорошо. Подавляющее меньшинство. Согласен. И ничего, ирландцы как нация не исчезли. Не, язык исчезнет, а вместе с ним исчезнет рано или поздно нация. Нет, И, вот и суть, простите, ирландский... я, я возражу. И в, в отличие от, скажем, украинцев которые в большинстве своем живут на территории своей страны. Ирландцы, большинство из них, живет за пределами э, Ирландии. Меньшинство живет в середине. И вот как раз вот это вот меньшинство является носителем языка, пускай даже умирающего. И рано или поздно народ этот исчезнет, он ассимилируется, как писал Ленин про ассимиляцию ассимиляторов. Ну все, вы сказали, теперь я вам возражу. В Ирландии живет 4 миллиона этнических ирландцев ну, ирландцев живет, так, и почти все говорят по-английски, более того, подавляющее большинство английский является родным. 12 Навязанным, потом, не родным. Вот. Не, не родным. Навязанным. Это ассимиляция. Он, он может быть навязан, навязан. Но понимаете, в чем дело? Вот для, человек рождается и говорит только на английском. Ирландского не понимает. Я так это плохо, сказать. это это минус для их народа. Ну, плохо это. Но ну, так я, зачем же пойти по этому пути? Мои мысли. Вы меня постоянно перебиваете. Ну вы тоже. Наверное, для того, чтобы не выслушать мои мысль. Ведь я слушаю, Ирландцы, Я кое с чем согласен даже. Не исчезли, не умерли, несмотря Пока. на то, что их родной язык английский, они как нации не умерли. Ирландцы... Нации такой ирландцы. нет. Атланцы. Нации а такой ирландцы. нет. Не согласен. Радикально не согласен. Нация существует только в том случае, когда существует государственное образование. Ну, иными словами, нация явление политическое. На нация явление политическое. Не э, этническое. Так вот, этнос ирландский продолжает существовать, а нация ирландская умирает, умирает и уходит в прошлое. И это нехорошо. И зачем идти по этому так, пути хорошо. нам? Зачем а, идти по этому ну, пути хорошо, нам? так, Теперь пример шотландцев. Шотландцев, вы считаете нас? Да точно да. такой же такой, такой же точно пример. Шотландия входит вы понимаете, состав, в чем дело. состав а, в средние века, и а, шотландцы говорили на Гельском. Да. То есть на шотландском языке сейчас им владеет от силы 10-20 тысяч человек из 5 миллионов... Ну тут я цифры, тут я статистики не знаю, но это такой ну, же вот, негативный а... пример. Зачем вот. мы берем за основу негативные примеры? Зачем мы берем закостенилую систему колониализма и превращаем а, это в вот about а, вот а, Мы сегодня имеем государство, которое находится с нами, с которым мы находимся в состоянии войны, фактически, а не из за границей, и имеем государство собственное. Мы не живем в рамках сотрудничества, или, ну, как в Великобритании, мы не живем в рамках одного сотрудничества. Но, тем не менее, даже до 2014 -го года, до 2022 -го года, мы все время выдвигали им в качестве претензий отсутствие русских школ и закрытие русских школ на территории соседней страны, не нашей, государства, соседнего, а сами при этом. Ни одной украинской школы, кроме как при посольстве в Москве, не имеет. Шановный Пан. Ну, дело в том, что тут э, э, спрос рождает предложение. Нет, но, нет, это политическая но, составляющая. Я это, с вами это, абсолютно это, это, не согласен. Есть татарские школы с обучением на нет. языке. Нет. Я проверял есть, это совершенно есть, точно. Есть, Ни одной. Есть, есть у нас одна гимназия. Есть того, она ну, у нас... У меня взять мой взять из Нижнекамска. Из а Нижнекамска. Ну, ну, при чем там, да? Этнических русских заставляли до недавнего времени учить татарский язык. Ну татарстан. татарстан. Язык учить татарский и да, образование да, на да, татарском. А вы говорите, нет, это не параллельно. Это есть. изучение есть. татарского языка — это не обучение на татарском языке. Изучение татарского языка есть школа с на Она языке. одна, она, она есть школа одна. Гимназия номер. Выясните. Я выяснил. Выясните Я выяснил вопрос. буквально позавчера. Да. Одна на весь Татарстан гимназия, которая формально указана, что ведется на татарском языке. Она интернатом является, куда привозят детей ну, и часто. Ну это правда. Ну зачем мне Спорт, вам врать? Спор совершенно беспредметный. Ну, согласен, а согласен. А, пан, как на вашу думку, пан Зеленский, он 100% сведомый украинец, чини? Э, ну, этнический... Вы меня поняли? Э, да, конечно, я, я в Белгороде живу, напоминаю. Я знаю украинский язык, я даже могу на нем ну, говорить. Ну, вот, это самое... Э... Нет, я не владею этим вопросом по одной простой причине. Он этнический не украинец, это во-первых. Во-вторых, э, ну, зачем меня должна интересовать родословная и история политической жизни президента соседней страны. У нас есть свои проблемы, которыми надо заниматься, ну, а проблема. не проблемами, Зеленского и Порошенко, Ющенко. Кто там у них еще был? Януковича, который живет у нас, опять-таки, mm -hmm. вместе с Медведчуком. Вот кто они, Янукович с Медведчуком? Сведомые украинцы? Ох, ну, Янукович Бандюган бывший. Это я знаю. Значит, этот Медведчук, олигарх, адвокат. который, я так понимаю, что Это адвокат. Очень пожелал бы поживиться за счет украинского бюджета. То есть там. А там у нас таких люди. нет. Почему меня должна интересовать у проблема? Полноты. Вот полноты. где беда. Мы с вами обсуждаем проблемы соседнего государства своим, о своем не заботясь. Понимаете? Мы отправляем наших пацанов, это я отправляю, не вы, конечно. Я отправляю наших пацанов, рассказываем про все прелести контракта на соседнюю землю умирать на мою и на вашу. Вот где ужас весь. Ну, еще моему то моему. Ну, это да, это да. Я прихожу, я прихожу в съемную пинам. квартиру в Белгороде после ну, почти 12-часовой службы каждый день. И без полбутылки водки просто не засыпаю. А вы знаете, что я уже два года не пью. И 10 лет не курю. А я не пил. Надеюсь, ну, от да. давления, Я да. не пил. Я уже уволился из армии. В 22 году, mm -hmm. в сентябре. Ах, какой человек... В общем, короче, вернули меня в армию. На мою голову. Но мне тогда в голову не приходило, что э, это все будет вот так. Ты не особенно задумывался. И не особенно я задумывался, честно говоря, о причинах глубинных этих процессов. Э, ну, в силу дурости, наверное, знаете, как у наших. Моих коллег пословица, mm. у меня извилины две и те вот, фуражки. Mm. Очевидно, я из той же оберы был. Ну, у меня, я, конечно, был шокирован, что война началась. Ну, Крым-то, ладно, Крым, там была, был какой-то повод. В конце концов, Майдан. После этого Майдана э, в Москве что подумали? Пришли те, кто в, в, к власти во время Майдана, они запросто могут американцев пустить в Крым. Крым станет непотопляемым американцем, э, авианосцем США. Примет Украину в НАТО. Ядерное оружие на Украине, у наших границ. Вот это был страшный сон. И кроме того потом украинскую армию могут использовать для комбинированной агрессии США и Украины. Ну, какой-нибудь там майданчик у нас уже в Москве устроят и пустят миротворцев украинских в Россию. А вот так эта перспектива, ну, это примерно как Израиль боялся создания ядерного оружия у Ирана и поэтому ударил по нему. Так и здесь. Вы все время ищете... Вы все время мир, Крым. А как вы к, к аннексии Крыма относитесь? С какой точки зрения? Я с считаю, э... что это правильно было все сделано. С какой точки зрения? Если с юридической, то крайне отрицательно. Нет, с точки зрения интересов России. А политических поймете, интересов России. Я считаю, это что это... Я правильная. сейчас объясню. Правильно? Я правильно? считаю, что это аналог Глявицкого инцидента. Ну, то есть, ну, обосновать... инцидент это был... Да. да, это был казус Белли. Я считаю, что аннексия Крыма э, оправдывалась и объяснялась именно такими причинами, выдуманными, вот которые вы сейчас озвучили. Они, в общем-то, да, выдуманы. Да, да. Они, в общем-то, выдуманы. Мы сейчас имеем... Но вы считаете, что это был правильный политический шаг или ошибочный? Ошибочный. Этот шаг нас втянул в войну в затяжную, долгую, которая длится уже, и не знаю, сколько она уже длится, 12-й год, и неизвестно, когда закончится. Я считаю, что это был ошибочный шаг. Ловушка. А, я считаю, что... А там ведь две трети населения э, в Крыму этнические русские, у которых родной язык русский. Понимаете, в чем дело? С точки зрения международного права... Э, существует... ну, бог с ним с международным правом. Я почему говорю с точки зрения с интересов России. Забыли про что... международное право. Ну почему Но забыли? В году... было году... Ну, соотечественников защищать. Соотечественников. Потому... Почему защищаем мы их на чужой земле? Ну, потому что там навязывали им э, украинский, украинский язык, да? на украинском языке. Страшное дело. В Украине образование на украинском языке. Какой ужас. Да, но вот это действительно, это действительно какое-то, это какое-то притеснение. А сколько у нас живет украинцев в России? Около 6 миллионов. Нет, я говорю, что у нас есть. Еще раз повторяю, у нас есть образование на украинском языке? Нет. Вы сейчас мне скажете, а это вопрос желания. Не будет его. Если будет спрос на это, то появится украинский. Так там тоже не было спроса. Мы этот спрос там порождали. В Белгородской области есть одной украинской школы. Да, может кто-то и хочет. Может кто-то и хочет. Но здесь люди боятся назваться украинцами, понимаете? А, боятся. Конечно. не боится. Я нет. Чего мне бояться? Назваться украинцем, изучать украинский язык. Да нет Никто его. Не У нас была одна библиотека ну, в Москве, ну, вот ее нету, закрыли. Нет нету людей, которые хотят, чтобы дети... А получали с чего вы, вы решили, что в Крыму языке? были? Потому а что не чему... а чего... Понимаете, в чем дело? А с чего вы решили, что в Крыму были люди, которые хотели, чтобы э, образование дети получали на русском языке? Ведь экзамены в институтах. Можно было сдавать на любом языке до э, наших... Э, образование вторжения. в институтах уже давно ведется только на украинском языке. А правда, я ошибся, неправильно. В Украине, экзамены в институтах... Я, я ошибся. Высших Послушайте высших меня. Я ошибся, я признаю. Получить образование в институтах можно было только на украинском языке. Это нормально, как у нас только на русском. Но поступить в институт, чтобы ребенок, закончив школу, поступил в институт, он мог сдать экзамены, как они у них там называют. Ну как наша ЕГЭ как-то у них. Никогда, так, да. Ну, она у них по-другому как-то называется. На 32 языках мог ребенок сдать экзамены. У нас это есть? Mm -hmm. Нет. Так, я вам сейчас скажу сразу. У меня жена, у нее родители сами из большого села под Днепром, под Днепропетровском. И э, у двоюродной сестры жены по фамилии Макаренко сын. Который для того, чтобы поступить в институт, они репетитора по украинскому, он украинский ненавидел, но тем не менее они начали, надели репетитора это в каком году? по украинскому языку. Чего? Это было вот, из, сейчас скажу, когда это было. Это было, ну уже после 2014 года. Ну -го, так о чем мы, -го. мы говорим? Мы пришли к ним домой вот. устанавливать свои и, правила, естественно они стали защищаться. А, Я же вам сказал, до 2014 -го года. Для того, чтобы поступить в институт, нужно знать украинский язык. Да, это сейчас что? да, но да. до того, как мы туда да. полезли, И тогда р... нужно было. Ну, его, конечно, нужно знать. Если ты живешь в этой стране, да. нужно знать язык страны проживания. Да. Это абсолютно нормально. Да. Как в Беларуси его... белорусский, в Валерий, как, в Молдовию, стало, как в Молдове молдавский, как в Молдове молдавский, как в Литве литовский. Да. Но в любой стране да. язык этой страны. В Канаде и французский, и английский. Есть вот регион Квебер, где живут люди франкоязычные. А нет канадского есть... языка, понимаете? Его нет. Да, а вот французский да. есть, английский есть, вот. украинский есть. А Если бы был французский общем, язык, поверьте. В Финляндии есть шведский язык и финский. Конечно знаю, и фин... но соотношение этих языков очень маленькое. И э, в данной ситуации пример несравнимый. Они оба есть. И на Украине в Конституции был записан в Конституцию, не помню, какую статью защита э, русского языка отдельно вынесена. Ну и пока мы туда не залезли, ничего этого не происходило. О, и, я... вас, и вас не смущает главное, вас не смущает главное. Вы мотивируете, что э, у нас спроса нет, а им мы наказали собственные желания политические, понимаете? У них страна называется Украина. В Украине есть украинский язык, и поддержка украинского языка со стороны украинского государства ни в коем случае не, не являлась и не является Казус Белли для того, чтобы мы начали развязывать войну. Если мы хотим защитить русских, давайте звать их к себе, а не забирать землю у соседей. Мы завтра то же самое предъявим казахам, послезавтра предъявим белорусам, потом литовцам. Это как называется? Скажите мне, сколько мы готовы положить русских парней? ради того, чтобы удовлетворить желание народа соседней. Понятно. Это зрозуміло. жодных сомнений не мав. Ну, по первых он не українець. Скорее за он він жив колись в Україні, бо українською каже майже без акцента э, акценту. Э, а може вивчив, наблатикався, як то кажуть. Тому, друзі, Ми не забуваємо, що захистити нас може лише Збройні Сили України можуть. Тому не забуваємо про наші збори і не забуваємо, що єдина сила на теренах нашої землі, яка здатна знищити оцю потвору, це ЗСУ. ЗСУ і Сили оборони України. Ніякі політики, ніякі дипломати цього не зроблять. Лише ЗСУ. Тому закликаю вас, ось тут збір наступу для відьмаків ЗСУ. Це перше і головне, що ми повинні робити кожен день, кожну хвилину, як тільки в нас з'являється така можливість згадувати про це і допомагати. Ну як вторинне, підтримка каналу. На сьогодні вона бажана і необхідна, особисто для мене і моїх близьких.